Ты меня загнала в угол. Я забился в него, как мышь. Только это глава книги судеб. Не канает уже. Слышь? Я уже не грущу больше. И не бьюсь головой в тоске. Управление взяв вожжи, я рулю так, как хочется мне. Я свободен от всех предрассудков. Могу влево или вправо пойти. Если хочешь, шагаем вместе. А не хочешь, так нахуй иди.